Указ по году развития регионов, объявленный президентом в начале 2018 года, выявил комплекс проблем, которые долгие годы оставались нерешенными. В стране были разрушены ирригационная и система питьевого водоснабжения, канализации. В плачевном состоянии находятся дороги. Не решались вопросы аварийных школ, больниц, детских садов и культурных объектов. Из-за отсутствия инфраструктуры практически невозможно было говорить об открытии предприятий на местах. Сегодня очевидно, что развитие регионов требует полномасштабной, всесторонней и комплексной работы всех госорганов, мобилизации внутренних ресурсов и привлечения донорских средств. Выступая на донорской конференции, которая прошла накануне в Бишкеке, президент Сооронбай Жээнбеков обратил внимание партнеров по развитию на 10 приоритетных направлений госполитики, требующие в том числе больших финансовых вложений. Туруктуу жумуш орундарын түзүү үчүн региондук долбоорлорду колдоо максатында финансы институттарынын жана фонддордун иши күчөтүлөт. Бюджеттер аралык мамилени реформалайбыз. Биринчи кезекте жергиликтүү бюджеттин дараметин жогорулатып, дотациялык аймактарды азайтууга басым жасалат. 20 таяныч шаарларды даректүү колдоо менен бул шаарларда индустриалдык парктарды жана өнөр жай кластерин түзүү маанилүү багытыбыз болот. Келечекте туруктуу иштеп кете турган долбоорлорду жерлерде ишке ашырууга түрткү беребиз. Ар бир региондо адистештирүү аркылуу анын ички жана тышкы рыноктук атаандаштыкка жөндөмүн күчөтөбүз. Развитие регионов, увеличение экспорта, цифровизация, строительство и реабилитация энергетических объектов, транспортной инфраструктуры, сфера образования и здравоохранения. Безусловно, государство направляет все внутренние резервы на развитие регионов. К примеру, более 70% средств финансовых институтов страны направлены на поддержку проектов в регионах. Кроме того, местная власть аккумулирует помощь соотечественников и создает региональные фонды развития. Но в любом случае без донорской помощи государству не обойтись. К примеру, чтобы полностью решить проблему с чистой водой, потребуется не менее 481 миллиона долларов, а для реализации программы развития ирригации – 59 миллиардов сомов. Ирригацияны өнүктүрүү программасы ишке ашыруу абдан маанилүү биз үчүн. Бул программаны 2020 жылга чейин 3 этапка бөлүп аткарабыз. Биринчи топко кирген 17 ирригациялык объектилерди курунун каржы булактары аныкталган. Экинчи топко кирген 14 объектилер инвесторлордун жардамы менен курулат. Биринчи жана экинчи топтогу долбоорлор 2024 жылга чейин ишке ашат. Анын алкагында жалпы суммасы 18 миллиард сом суммасында каржыланган 31 суу чарба объектилери ишке берилет. Натыйжада 27 000 гектар жаңы суга жер пайда болот. Калган 3-чү топтогу 12 долбоор 2020 жылга чейин ишке буюрса ашырылат. Ирригацияны өнүктүрүү программасынын алкагында жалпысынан 46 суу чарба объектисин куруу жана реабилитациялоо каралган. Бул программа боюнча талап кылынган сумманын жалпы көлөмү дээрлик 59 миллиард сомду түзөт. Бул абдан чоң, мындай амбициялык программа, оор программа. Бирок ошо оордугуна карабастан ушуну сиздер менен бирге, жалпы эл менен бирге ишке ашыралы деген мына ниет менен аракеттерди жасап атабыз. Последние годы при финансовой поддержке Азиатского банка развития были реализованы крупные инфраструктурные проекты. Всемирным банком внедрены проекты в энергетике, строительстве дорог, развитии инфраструктуры. Сейчас при поддержке этих организаций во всех регионах через АРИС реализуют проекты по обеспечению сел чистой водой, вводятся в эксплуатацию объекты ирригации. Кроме того, доноры оказывают грантовую поддержку государственной ипотечной компании. Цифровая трансформация также невозможна без поддержки доноров. Так, Всемирный банк финансирует проект «Дигитал-касса». В своих выступлениях представители международных организаций выразили поддержку инициативам президента Кыргызстана, а также готовность к дальнейшему сотрудничеству. The World Bank Group's two main goals are ending poverty. Всемирный банк поддерживает две основные отрасли развития, объявленные президентом Сооронбаем Жээнбековым. Это региональное развитие и цифровизация. Всемирный банк приветствует внимание страны к цифровизации. Цифровизация может обеспечить эффективное предоставление государственных услуг, стимулировать развитие частного сектора и привести к более активному участию граждан в экономической и социальной жизни страны.
Поддержка бюджета Кыргызстана Европейским Союзом говорит о доверии ЕС к проводимым в стране реформам. Эти приоритеты отражены в программах развития Кыргызстана. Я не раз хотела отметить сильную политическую волю к ускорению процесса реализации. Евросоюз намерен и в дальнейшем оставаться сильным и надежным партнером Кыргызстана, о чем заявлено и в документе о двустороннем сотрудничестве. Евросоюз намерен поддерживать процесс модернизации Кыргызстана и доступ к технологиям. Самые инновационные технологии и оборудование ничего не стоят, если нет человеческого потенциала. Поэтому мы приветствуем, что в Кыргызстане образование является приоритетным. Господин генеральный секретарь попросил выразить вам лично, уважаемый Сооронбай Шарипович, и всем участникам форума свои слова поддержки от имени Организации Объединенных Наций полномасштабной программе реформ, которые осуществляются под вашим руководством в Кыргызской Республике. 19 ноября также состоялись двусторонние встречи президента Сооронбая Джейнбекова с директором по стратегии и операциям Всемирного банка в Европе и Центральной Азии Мариям Шерман и директором проектного блока Евразийского фонда стабилизации и развития Андреем Широковым. Представители международных организаций отметили, что с проведением форума создается эффективная диалоговая площадка для обмена мнениями по определению новых приоритетов. Нургуль Саматова, Бексултан Курманбек Улу, Ала-То 24.